разобрал я вот этот стабилизатор напряжения полностью. Вытянул из него 5 релюшек вот таких вот 12 вольтовых. Катушка на 12 вольт и на 220 вольт самые релю. Рельё. Ну вы понял, их аж 5 штук. Еще десь один потерял. Что классный вытянул, это вот такие вот держатели для предохранителя. Классная вещь. Потом варистор на 430 вольт. Не фокусируется, не показать мне вам. Кнопочка. Ну, это таке дело. Потом вот такие 5-ваттные фокуса 5-ваттные резисторы, вон там видно 5В. Ну, и такие всякую мелочевку конденсатор. Еще тут два конденсатора выпаят Диодики, розетка. О, пятый Ц.